У памятника Дмитрия Гулия в Сухуми 21 февраля традиционно многолюдно. Почтить память народного поэта пришли представители творческой интеллигенции, общественность, школьники и другие почитатели его бессмертного творчества. Мероприятие продолжилось в доме-музее Дмитрия Гулия, в котором прошла большая часть жизни поэта. Школьники рассказывали о его выдающемся вкладе в абхазскую литературу, выступали с музыкальными номерами, увлеченно читали стихи и отрывки из его произведений. Абасулах сейкузи, нахыцкайцаз угурлема, мшиннерч иго уджабома, сыла шарасы псаткил, абасулах сейкузи. Дмитрий Гулия – писатель, творчество которого дети любят по-особенному. Именно поэтому в доме-музее школьники Абхазии из разных городов и районов – частые гости. Со второй половины февраля и заканчивая где-то декабрем у нас всегда оживленно, потому что у нас группами здесь бывают школьники со всех районов Абхазии. Сельские школы, районные школы. Особенно очень часто здесь бывают наши сухумские школьники. Не только они просто здесь проводят экскурсии, мы проводим с ними всякие мероприятия. В разные годы в стенах этого дома собирались представители абхазской и русской интеллигенции. Среди знаменитых гостей были Сергей Толстой, Вячеслав Шишков, Николай Тихонов и многие другие. Символично то, что день рождения Дмитрия Гулия совпадает с Международным днем родного языка. Всю свою жизнь писатель посвятил развитию абхазского языка. Первая абхазская азбука, первая поэма, первая новелла. Роль Гулия в абхазской культуре сложно переоценить. Кроме того, Дмитрию Гулия принадлежат труды по истории и этнографии абхазов, хрестоматии и учебники. Именно он впервые перевел на абхазский язык Евангелие и христианские молитвы. Также организовал и возглавил первую абхазскую театральную труппу. Был основателем и редактором первой газеты «Апсны», издаваемой на абхазском языке. Но все же больше всего Гулия известен как лирический поэт и романист, точно вырисовывающий образы героев в своих произведениях. Самое такое, что мне запомнилось, это его произведение «Камачич». А кто тебе из героев понравился? Главный герой. Сама Камачич, да. Была очень волевой, она даже, можно сказать, чем-то была похожа на мальчики, любила кататься на лошадях. Дмитрий Гулия был многогранным человеком, вложившим много труда в возрождение абхазской культуры. Всю жизнь свою, как воин и поэт, служить народу выше счастья нет. 86 лет Дмитрий Гулия верно служил своему народу. О себе самом он написал лишь скромную автобиографию и завещал своим потомкам искать ответы на все интересующие их вопросы в его стихах и прозе. Эсма Гуланзе, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение.